скажіть, скажите, пожалуйста, как вы оцениваете перспективы и шансы прекращения огня и, в принципе, відновлення перемовного процесса? Ну вот буквально вчера или сегодня ночью, там, когда были, была встреча Трампа с Си, угу. на которую там кто-то возлагал надежды, судя по, э, скажем так, просочившейся информации, да и Трамп там что-то успел в своем самолете уже наговорить, Ничего не произошло. А это значит, что Китай очень устраивает эта война. И она действительно Китай устраивает. И Китай будет сидеть на берегу и ждать, когда там труп врага проплывет. А враг у него Россия, и чем больше Россия ослабнет, тем Китай комфортнее. То есть, к сожалению, Трамп Си занялись там своими проблемами торговыми. Вот. А тему российско-украинской войны не трогали. Очевидно, по причине того, что Китай все устраивает. А у Трампа слишком большие сложности с Китаем на других фронтах, чтобы как бы во главу угла втыкать Украину. Она тоже у Трампа не на первом месте. Она важная. Он за нее, за эту тему переживает, потому что это его предвыборное обещание, которое ему постоянно тыкают в нос. Uh, у него внутри республиканской партии там серьезное лобби проукраинское, uh, которое его там тоже постоянно дергает, там, Линдси Грэм, там и прочее. Да? То есть у него из повестки дня Украина не выходит. Но он не может продавить через Китай. Судя по всему, Китай настолько устраивает эта война, что... Ну, вот, uh она пока продолжится. Ну, значит, Трампу надо идти другим путем. Вот тем самым. И Путин там что-то бицепсами играет, да, там какие-то очередную ракету там показал, там у них там очередной припадок да. Вот. Ура победизма там и всего этого изма. Поэтому, да, видимо, война в обозримом будущем будет продолжаться. Вот. Но я повторюсь то, что уже говорил. Она закончится поражением России на поле боя. Э -э, потому что ну, Запад избрал другую тактику. Не ту тактику, которая была при Байдене. Будем помогать столько, сколько нужно. Нет, будем помогать столько, чтобы они победили. Вот я вижу, этот процесс идет. Он, к сожалению, не быстрый. Но, но идет. Я надеюсь, что весной ситуация радикально поменяется. Если Путин за это время не примет решение о выходе из войны, потому что то предложение, которое ему сейчас сделали, оно сказочное. Если он его не, не примет, ну, значит, он получит другой результат. То есть план Б тогда будет реализован, который уже запущен, кстати. Это вот мое глубокое убеждение. Там, я не могу его доказать, обосновать, там, на цифрах предъявить то, что я знаю, потому что это как бы не, я не уполномочен озвучивать некоторые вещи. Но я уверен, что ситуация на поле боя весной поменяется, радикально.